Thank you.
Oh,
Ты просто хочешь видеть, как я мучаюсь. Действительно, так сильно меня ненавидишь. Теперь я поняла, кого защищала держать тебя здесь. Я, папирус, приму тебя с распростертыми объятиями. Что же? Я такого не ожидал. Все же, я в тебя верю. Ты можешь постараться чуть лучше. Даже если ты так не думаешь, я обещаю. Если ты победишь меня, ты уничтожишь их всех, да? Сотрешь все в одно мгновение? Но я не позволю тебе это сделать. Если ты думаешь, что я сдамся, ты ошибаешься! Какой чудесный на улице день. Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты, должны гореть в аду. Никогда провалилась я в ту дыру. Я думала, тут много пройду. Но время пронеслось, и когда поняла, что истинный монстр в этом месте лишь я. Обещала зверю не раз, я буду другом, что тебя не предаст. Но пусть вас не смущает безобидный мой вид. Мечтает он устроить геноцид. Душу он забрал по задумке моей. Не боюсь я ни монстров, типа ни людей. Пускай зверец смог меня задержать, но с твоей помощью, Фриз, попытаюсь опять. Мы сотрем подземный мир, все страхи воплотим. Мы сотрем подземный мир, никого не пощадим. Мы сотрем подземный мир. Мы сотрем подземный мир. Сотрем подземный мир. Все страхи воплотим. Мы сотрем подземный мир. Никого не пощадим.
сказать. Тише, тише. Нет никакой нужды драться. Почему бы не обсудить все это за чашечкой чая? Видишь, я никогда не предавал тебя. Это все было уловкой. Видишь, я ждал, чтобы убить его для тебя. Все-таки это я, твой лучший друг. Я полезный, я могу помочь тебе. Я обещаю, я не буду кутаться у тебя под ногами. Я могу. Пожалуйста, не убивай меня. Приветствую. Я Чара. Спасибо тебе. Твоя сила пробудила меня от смерти. Давай сотрём это бесполезное и двинемся к следующему. Нет? Как интересно. Ты, должно быть, не понял. С каких это пор ты тут главный? Ходит, не так ли? Ты просто хочешь видеть, как я мучаюсь. Ты действительно так сильно меня ненавидишь? Теперь я поняла, кого защищала держать тебя здесь. А тебя... А их... Я, Папирус, приму тебя с распростертыми объятиями. Что ж, я такого не ожидал. Но все же, я в тебя верю. Ты можешь постараться чуть лучше. Даже если ты так не думаешь, я обещаю... Если ты победишь меня, ты уничтожишь их всех, да? Сотрешь все в одно мгновение, но я не позволю тебе это сделать. Если ты думаешь, что я сдамся, ты ошибаешься! Какой чудесный на улице день. Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты. Да, я не кто. Никогда. Никогда. Я не кто. Я думала, тут много монстров найду, но время пронеслось. И тогда поняла, что истинный монстр в этом месте лишь я. Обещала зверю не раз. Я буду другом, что тебя не предаст. Но пусть вас не смущает безобидный мой вид. Мечтая тут устроить геноцид. Душу он забрал по задумке моей. Не боюсь я ни монстров, цепи, ни людей. Пускай зверь смог меня задержать. Но с твоей помощью, приз, попытаюсь опять. Мы сотрем подземный мир. Все страхи воплотим. Мы сотрем подземный мир. От никого не пощадим. Мы сотрем подземный мир. Мы сотрём подземный мир. Мы сотрём подземный мир. Все страхи воплотим. Мы сотрём подземный мир. Никого не пощадим. Ты, должно быть, тоже так предупреждал меня тот цветок. Что ты за монстр? Извини, не могу сказать. Тише, тише. Нет никакой нужды драться. Почему бы не обсудить все это за чашечкой чая? Видишь, я никогда не предавал тебя. Это все было уловкой. Видишь, я ждал, чтобы убить его для тебя. Все-таки это я, твой лучший друг. Я полезный, я могу помочь тебе. Я обещаю, я не буду кутаться у тебя под ногами. Я могу. Пожалуйста, не убивай меня. Приветствую. Я Чара. Спасибо тебе. Твоя сила пробудила меня от смерти. Давай сотрём эту бесполезную мир и двинемся к следующему. Нет. Как интересно. Ты, должно быть, не понял. С каких это пор ты тут главный? Клин, ты просто хочешь видеть, как я мучаюсь. Ты действительно так сильно меня ненавидишь. Теперь я поняла, кого защищала держать тебя здесь. У тебя... А их... Я, Папирус, приму тебя с распростертыми объятиями. Что ж, я такого не ожидал. Но все же, я в тебя верю. Ты можешь постараться чуть лучше. Даже если ты так не думаешь, я обещаю. Если ты победишь меня, ты уничтожишь их всех, да? Сотрешь все в одно мгновение.
Но я не позволю тебе это сделать. Если ты думаешь, что я остался, ты ошибаешься! Какой чудесный на улице день. Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты, должны гореть в аду. Никогда провалилась я в ту дыру. Я думала, тут много монстров найду. Но время пронеслось, и тогда поняла, что истинный монстр в этом месте лишь я. Обещала зверю не раз. Я буду другом, что тебя не предаст. Но пусть вас не смущает безобидный мой вид. Мечтая тут устроить геноцид, душу он забрал по задумке моей. Не боюсь я ни монстров, цифры, ни людей. Пускай зверь смог меня задержать. Но с твоей помощью, Фриск, попытайся опять. Мы сотрем подземный мир, все страхи воплотим. Мы сотрем подземный мир, никого не пощадим. Мы сотрем подземный мир. Тише, тише. Нет никакой нужды драться. Почему бы не обсудить все это за чашечкой чая? Мой пацанка так спрятался. Это все была уловка. Видишь, я ждал, чтобы убить его для тебя. Мой лучший друг. Я полезный. Я могу помочь тебе. Я обещаю. Я не буду путаться у тебя под ногами. Я могу... Я так пацан. Я Чара. Спасибо тебе. Твоя сила пробудила меня от смерти. Давай сопьем эту бесполезную нервы и двинемся к следующему. Привет. Пацан. Интересно. Ты, должно быть, не понял. С каких это пор ты тут главный? Происходит не так ли? Ты просто хочешь видеть, как я мучаюсь. Ты действительно так сильно меня ненавидишь. Теперь я поняла, что защищала держать тебя здесь. Это что, пранк? Серьезно? Я, Папирус, приму тебя с распростертыми объятиями. Что ж, я такого не ожидал. Но все же, я в тебя верю. Ты можешь постараться чуть лучше. Даже если ты так не думаешь, я обещаю. Если ты победишь меня, ты уничтожишь их всех, да? Врешь. Все в одно мгновение. Но я не позволю тебе это сделать. Если ты думаешь, что я остался, ты ошибаешься! Какой чудесный на улице день. Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты, должны гореть в аду. Никогда провалилась я в ту дыру. Я думала, тут много монстров найду. Но время пронеслось, и тогда поняла, что истинный монстр в этом месте лишь я. Обещала зверю не раз. Я буду другом, что тебя не предаст. Пусть вас не смущает, как обидный мой вид. Мечтая тут устроить геноцид. Душу он забрал по задумке моей. Не боюсь я ни монстров, цифры, ни людей. Пускай зверь смог меня задержать. Не с твоей помощью, Фриз, попытайся опять. Мы сотрем подземный мир. Все страхи воплотим. Мы сотрем подземный мир. Никого не пощадим. Мы сотрем подземный мир. Мы сотрём подземный мир. Двинемся к следующему. Нет? Интересно. Ты должно быть не понял. Помолвись мне. С каких это пор ты тут главный? Происходит не так ли? Ты просто хочешь видеть, как я мучаюсь. Теперь я поняла, как защищала держать тебя здесь. Синяя ты. Синяя поняла. Я.
Я, папирус, приму тебя с распростертыми объятиями. Что ж, я такого не ожидал. Но все же, я в тебя верю. Ты можешь уничтожить их всех, да? Трешь. Все в одно мгновение. Но я не позволю тебе это сделать. Если ты думаешь, что я сдамся, ты ошибаешься! Какой чудесный на улице день. Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты, должны гореть в аду. Никогда провалилась я в ту дыру. Я думала, тут много монстров найду. Но время пронеслось, и тогда поняла, что истинный монстр в этом месте лишь я. Обещала зверь.